Большое спасибо, господин президент. بداية К сожалению, она имеет тенденцию к обострению. طبعا تطورات تميل إلى التسعير. Это касается и Сирии напрямую. ذلك Большое спасибо, господин президент. بداية أود أن أشكركم وأشكر الدولة الروسية. فطبعا تطورات تميل إلى التسعيد. это касается и Сирии напрямую. وذلك أيضا يؤثر على سوريا الصديقة. Однако за все эти десятилетия отношения между нашими странами сохраняли свой доверительный уровень, и это показатель зрелости наших народов. ذلك أعتقد بتوقيت هذه الزيارة بظروف